Добрый день! Хочу показать, как я для себя подобрал очень удачный чайник и в результате стал пить чай с удовольствием. У всех предыдущих чайников, которые у нас были, была такая проблема, что при наливании в чашку подтекал носик, то есть буквально капли на стол, приходилось какой-нибудь полотенчик придумывать, брать, все время вытирать. Ну и потом второй, самый главный, может даже недостаток, это необходимость вываливания чая старого из чайника, да, что совсем неудобно. Вот в этой модели чайника как раз удобный такой стаканчик, из которого можно просто все выбросить, вывалить одним разом, промыть все и заваривать чай дальше. Потом, соответственно, из этого чайника не выливаются чаинки в чашку. Ну и вот первое, с чего начал, форма носика. Вот именно такая конфигурация оказалась, по всей видимости, самой удачной. Такое решение инженеры нашли. То есть реально капли не капают после того, как закончил наливать. Ну, правда, конечно, есть и недостатки, то есть вот нагрев вот этой крышечки из нержавейки, то есть можно обжечься, а в целом вот сам чайник, у него стекло такое, которое не нагревается в процессе вот как использования, очень даже удобно. Ну и, конечно, надо быть все равно аккуратным, вот известная проблема, при большом наклоне можно уронить крышечку. То есть здесь тоже этот недостаток присутствует, но не настолько сильный, как вот в обычных чайниках. Вот с этим чайником чай пить стало удобно, стали это делать чаще и с наслаждением. И сделали всей семьей для себя поразительное открытие. Пришло осознание того, что раньше мы просто-напросто перестали замечать вкус чая, а теперь стали пробовать и открывать для себя новые вкусы. То есть появилась даже такая практика, что одновременно у нас всегда 5-6 видов чая. Вот по времени суток даже распределилось. Вот первым номером идет утренний чай Ахмат. То есть можно действительно назвать его чаем номер 1, потому что очень такой серьезный, очень даже приличный чай, English Breakfast. Потом, стало понятно, что действительно для каждого чая свое время суток наиболее приемлемое. То есть не только сама процедура, да, на вкус влияет, заваривание, но вот еще сам по себе чай должен быть к месту. То есть вот наряду с утренним чаем у них вот есть еще цейлонский, высокогорный, тоже такой очень даже неплохой чай. Он у нас в основном является дневным чаем. Потом вот по английской традиции очень удачный пример чая 5 o'clock, Earl Grey английский. То есть на полдник, просто замечательный вариант. Потом вот серия вечерних чаев, таких успокаивающих. Вот Earl Grey от Гринфилда, вполне такой удачный, тоже традиционный вариант. Вот один из вариантов интересных смесей. Вот здесь шиповник с яблоком от Тесс. Очень даже такой интересный. И вот чай для размышлений лично для меня. Один из вариантов тоже Гринфилда, Magic Yunnan. Вкус интересный. Вот так, получая наслаждение просто от каждой чашки чая, я пришел к более глубокой мысли. Наверное, счастье, оно в простых вещах, не нечто отдаленное, то, что вас окружает не когда-то, а именно сегодня.